Сейчас мы находимся возле новейшей конструкции, последней разработки фирмы Horsch селки протон 12 NT. В чем ее особенности? Первое, на что следует обратить внимание, это два бункера емкостью по 6000 литров. Два бункера используются для удобрений и семян. Для чего такой большой объем бункеров? Столь большая емкость бункеров необходима для более продолжительной работы без дозаправки посевного комплекса. Выполнение из особо прочного сплава, пластика, который устойчив ко всем видам агрессивных сред, которые могут быть либо же в семян, либо же в самих удобрениях. То есть мы получаем практически вечный бункер, который может использоваться много и много лет. Следующая проблема, казалось бы, незначительная, но в результате оказывается, что она очень важная. Это посев за колесами трактора и за колесами высевающих комплексов. Так как на, на сегодняшний день многие хозяйства используют тяжелые трактора и тяжелые посевные комплексы, то уплотнение почвы за ними настолько сильно, что прорезать грунт после них очень трудно. И мы получаем неравномерные всходы, неравномерное, неравномерное развитие растений и неравномерное созревание. В итоге мы получаем э, неоднозначное качество, либо же вообще э, некачественную продукцию. Да. Еще одно новое, которое используется в технике 12 Это спаренные колеса, очень большого диаметра, которые позволяют вести к минимуму уплотнение почвы и в точности копируют колею тракторов класса 300 лошадей. Такая конструкция колес позволяет производить более равномерный, более точный посев на заданную углу. В данной сеялке немецким инженерам удалось минимизировать нагрузку на опорные колеса сеялки. За счет чего? Использован принцип плеча, или как простонародные говорят, принцип коромысла. Когда мы получаем вес-вес балансиров, устраивается при помощи, благодаря тому, что плечо от балансиров до высевающей секции 3 раза короче, чем до сеялки, мы получаем утроенный вес, забирается с двух То есть если мы имеем тонну балансиров, то мы сеялки 3 тонны веса забираем. Получается до 4 тонн дополнительного веса на фрезы и на диски мы получаем при помощи очень простого хода немецких инженеров. В данной конструкции мы имеем вес в 1000 килограмм балансиров но данный вес может быть либо же увеличен либо же уменьшен в зависимости от условий поля и в зависимости от условий высева очень удобно легко снимается легко ставится поэтому производить посев можно практически ну, в необработанную и очень сухую и твердую почву раньше говорил колеса сеялки опорные копируют к колею трактора для чего это сделано для того чтобы мы могли при помощи особой конструкции регулировочной на фрезах мы можем добавлять давление за каждой отдельно взятой фрезой. При этом мы четко видим, на какую глубину нам необходимо резать землю, чтобы положить семена на заданную глубину. Данная сеялка имеет возможность проводить посев по нескольким видам технологиям. Это нулевой посев, позволяет делать фрезы. Традиционный посев позволяет делать обычные высевающие диски. При этом фрезы гидравлически поднимаются нажатием лишь одной клавиши в кабине трактора. Мы получаем селку для традиционного посева. А также при частичной нагрузке на фрезы мы можем получить посев при минимальной обработке почвы. Мы имеем специальный чистик подпружиненный, который производит очистку высевающих дисков изнутри. Это очень важно, так как у нас в нижней части падают семена, и чтобы не было зависания, залипания семян, у нас постоянно внутренняя поверхность диска должна быть чистая. И семена свободно всегда могут ложиться на дно борозды. Это очень важно. При этом мы, если диски чистые, у нас нет проблемы с остановкой дисков. Они спокойно крутятся. Если диски будут забиты изнутри, то э, будет происходить полная остановка диска и все семена будут просто э, зависать внутри диска и потом просто хаотично выпадать на землю. При работе по большому количеству почвенных остатков э, возникают проблемы, в во дисков, возникают проблемы забивания почвенными остатками дисков здесь мы видим, что есть специальная защита, которая предотвращает забивание. И сеялка может спокойно работать по большому количеству упражненных остатков. В данной модели мы получили усовершенствование. Так как многие селки имеют ряд недостатков, это выпуклые, вогнутые диски на прикатывающих колесах. Если они вогнутые, то мы получаем залипание грязи и соответственно затормаживание при работе прикатывающего колеса. Также особенностью является эластичные, эластичные прикатывающие колеса, которые постоянно в движении деформируются и при работе по влажной почве мы получаем сбрасывание сырого грунта и легкая очистка его при помощи специальных чистиков, которые сделаны с наплавками и очень износостойкие. Также мы имеем возможность с легкостью регулировать э, силу давления на прикатывающем колесе. Это очень важно, так как э, работать приходится в разных условиях. В сухую почву нам необходимо больше уплотнения, по сырой почве мы можем уплотнение уменьшать. Э, мы выкручиваем регулировочный болт и можем спокойно регулировать каждое отдельно взятое прикатывающее колесо. Очень удобно, при этом мы смотрим здесь особые защелки, которые фиксируют жестко все прикатывающее колесо. На каждом колесе мы получаем жесткую фиксацию без колебаний. И маленьких сеялок является проблематичным посев в увлажненную почву. За счет чего решается здесь, здесь проблема эта? Во-первых, чистики внутренней поверхности дисков. во-вторых, чистики на опорных колесах прикатывающих, которые очищают всю грязь, за счет чего мы получаем равномерную по глубине заделку семян, и не залипание дисков и возможность посева в сырую увлажненную почву, что является очень важным для дисковых севок. Если обратить внимание на завершающие позиции в сейлке, то мы видим, что здесь находятся граблины, которые позволяют после посева выровнять поле практически до идеального состояния. Мы получаем идеальную поверхность поля, которая, во-первых, позволяет нам проводить уборку с нужной скоростью, с нужной высотой среза. И во-вторых, проводить все обработки пестицидами, либо же какие-то другие обработки без каких-либо колебаний опрыскивателя очень быстро, очень качественно. Практически ни у каких аналогов нету таких граблин. Следующая проблема – это проблема подшипников на всех дисковых сеялках. На всех, вообще на всех дисковых орудиях есть проблема подшипниковых узлов казалось бы незначительное, но остановки в процессе работы уменьшают производительность агрегатов и в конечном итоге это плохо сказывается на общем объеме работ, сделанных данным агрегатом. Если мы обратим внимание на ступицу подши, на ступицу фрез, то мы не увидим здесь мест для смазывания. Здесь стоят подшипники, которые подшипниковые узлы, которые не обслуживаются ресурс таких узлов достигает 20 тысяч гектаров на сеялке 12 метров. То есть ни, ни один производитель не дает гарантию 2 года, и ни один производитель не гарантирует того, что у вас может работать подшипниковый узел до 20 тысяч гектаров без, без каких-либо отказов. Данный агрегат, возле которого мы находимся, с рабочими органами, которые мы сейчас видим, отработал 3,5 тысячи гектар за один сезон мы произвели посев. И вот на сегодняшний день вы можете смотреть, в каком состоянии находятся рабочие органы. Они практически, практически идеальны. Если мы посмотрим на диски, то мы видим, что с диски здесь все стоят производство Хорш, Германия. Немецкая сталь, немецкое качество. Посев в ночное время суток. На данной сеялке это не есть проблема, так как мы имеем систему регулировки систему контроля за высевом в бункере, систему контроля за высевом на высевающих катушках и систему контроля высева на каждом сошнике. Это очень удобно, поэтому при малейшем забивании, при малейшем отказе вся информация выводится на монитор к оператору. И он видит, что есть какие-то проблемы и необходимо их решение. Также при, все, при наличии всех этих условий и электродвигателя на высев мы можем производить посев на скорости превышающей 12-14 км в час. Э -э, Гидромотор высокой мощности может давать необходимое, необходимый поток воздуха. Электродвигатель не ограничен в оборотах. Э -э, катушки э -э, высокого объема позволяют э -э, производить посев на высоких скоростях с большими нормами высева и защищенные высевающие диски, которые имеют успокоители и имеют спереди защиту, позволяют даже при большом потоке воздуха и большом количестве посевного материала и удобрений производить качественный посев на высокой скорости. Да. Система подачи семян и удобрений оборудована контроллерами высева. Контроллеры высева есть на каждый сочник. Они все пронумерованы от 1 до 60. И оператор на мониторе увидит, себя, увидит у себя движение семян по каждому из семя проводов. Если происходит забивание любого из семя проводов, он, не задумываясь, смотрит на номер и выходит, забился 37 он раскручивает и смотрит по 37 забиванию. То есть не надо искать хаотично э, среди всех этих трубок. Он четко выходит и смотрит на каждый. Также, если обратить внимание, элект... в базовой комплектации имеются электроклапаны для установки технологической колеи. Мы можем их поставлять на любую технологическую колею, переставляются на любой из, из семи проводов. Спокойно мы разбираем, снимаем, переставляем на любой из проводов. То есть, в зависимости от того, с каким оборудованием то есть с какими опрыскателями вы работаете, вы устанавливаете технологическую колею. То ли 27, то ли 32 метра, то ли 14. Спокойно, легко, без проблем. Практически никакая селка не оборудована стандартной комплектацией. Датчиками, электроколпанами для регулировки технологической колеи. Если мы нам технологическая коля не нужна. Эти электроклапана регулируются с монитора управления селкой. На многих моделях есть механические, то есть необходимо каждый раз вылазить, закрывать, открывать. Здесь все это делается очень просто. Данная селка оборудована двумя высевающими аппаратами. Следует отметить очень, очень, кстати, важно, то на данной сеялке электрические высевающие аппараты, которые не привязаны к скорости вращения колес опорных, либо каких-либо других. Здесь стоит радар, который считывает моментальную скорость движения и, исходя из этого, регулирует скорость вращения высевающего аппарата. Под каждый вид, под каждую культуру, которую мы высеваем, у нас имеются отдельные катушки. Мы не меняем передаточное число, мы не увеличиваем принудительно скорость вращения катушек, мы меняем высевающие катушки. То есть, если мы сеем рапс у нас имеются катушки с очень маленькими ячейками. Если мы сеем пшеницу либо же гору, у нас имеются катушки с очень крупными, очень густо насыщенными ячейками, которые позволяют проводить посев гороха, пшеницы либо же ячменя без повреждений. остаток многих пассивных комплексов, либо же отсутствие собственной загрузки, либо же очень медленная загрузка с повреждением семян. диаметр шнека больше, чем у всех аналогов. И межвитковое расстояние на шнеке меньше. За счет этого мы получаем большую производительность, чем у всех аналогичных моделей других производителей. Сделка просто оборудована гидравлической системой складывания и раскладывания загрузочного шнека. Это очень удобно, так как не требуется дополнительной человеческой силы для того, чтобы складывать, либо же раскладывать шнек. То есть один человек может спокойно справляться со всеми технологическими операциями. Происходит опускание. Направление шнека требуемый бункер и такое же гидравлическое складывание. В этом поле производился посев пшеницы аградской супер элита на глубину 7 сантиметров с нормой высева 5 миллионов семян посев производился на глубину 7 сантиметров потому как влага неустойчивая и необходимо было заделать на глубину 7 сантиметров для того чтобы получить продуктивное продуктивные стебли. При норме 5 миллионов семян с расстоянием междуряде 20 сантиметров, как мы съелки пронта, мы должны иметь 100 зерен на погонном метре. Здесь у нас 30 сантиметров, мы должны иметь здесь 30 зерен.